Ваш партнер не дает спать ни вам, ни себе, пугает по ночам, что у него останавливается дыхание, и вы переживаете за него. А может быть, он утром просыпается, жалуется на головную боль, потому что раздражен, не выспался и не отдохнул. Здравствуйте! Сегодня я с вами Вероника Лобанок, и это подкаст о здоровье, и поговорим о такой проблеме, как храп. Часто храп воспринимают как банальную какую-то досадную привычку, но на самом деле за этой темой, за храпом скрываются иногда серьезные проблемы. Сегодня у нас в гостях замечательный специалист, врач, оториноларинголог Кристина, и мы сегодня поговорим на эту тему. Представьтесь, пожалуйста, расскажите, как вы стали, кем вы стали и как часто обращаются к вам с такой проблемой. Здравствуйте, меня зовут Кристина Сергеевна Гапоненко. Вот уже более 10 лет я помогаю своим пациентам радоваться качественному носовому дыханию, слушать и слышать любимую музыку, а также жить без боли в горле. Мой профессиональный путь начался в 2016 году в отделении лор-хирургии в детской больнице. Я оперировала детей и вела амбулаторный прием. На данный момент я занимаюсь лечением взрослых и детей с 0 лет, а также занимаюсь административной работой в медицинском центре в городе Одинцово Верамед Премиум. Скажите, пожалуйста, часто кто обращается? Сами пациенты или все-таки их родственники? И в принципе, давайте начнем с основ. Что такое храп? Храп или такой научный термин ронхопатия – это нарушение дыхания во сне, которое связано с вибрацией мягких тканей верхних дыхательных путей. Очень такая интересная статистика есть. Статистически каждый 5-й житель планеты храпит. И около 35% семей имеют сложности в отношениях из-за храпа. Поэтому на прием действительно чаще приходит не сам пациент, а в сопровождении супруги, например, либо супруга, близкого человека, который очень пугается, обеспокоен тем, что происходит с близким ему человеком. Угу. Есть такой миф о том, что храпят часто мужчины или пожилые люди, или тучные люди. Так ли это? На самом деле храпят все. И взрослые, и дети, только по разным причинам. Например, у детей чаще всего причинами храпа является гипертрофия небных миндалин, либо гипертрофия носоглоточной миндалины. Но все-таки это всегда пожилые и тучные люди или худые люди тоже страдают храпом? Не обязательно, худые тоже. А какие еще могут быть причины, кроме, так скажем, лор-болезней храпа? Потому что, например, я как остеопат на приеме часто вижу, что, и сами пациенты рассказывают, что вроде бы все в порядке, к лору сходили, все проверили, все нормально, носовая перегородка хорошая, аденоиды великолепные. Но могу сказать, что частая причина бывает это нарушение осанки, нарушение в шейном отделе позвоночника, да, и, соответственно, асимметрия в костях черепа, что тоже может провоцировать, соответственно, храп. И тогда нам что? Требуются еще какие-то смежные специалисты. Вот я обычно направляю к лор, да. Вы направляете к кому? Какие смежные специалисты обычно могут помочь исключить, подтвердить, дифференцировать диагноз? На самом деле все причины возникновения храпа можно разделить на 2 большие группы. Это анатомические и функциональные. К анатомическим причинам действительно относятся деформация носовой перегородки, хронический полипозный риносинусит, гипертрофия небных миндалин, гипертрофия аденоидов, очень часто удлиненный небный язычок. А к функциональным относятся усталость, злоупотребление алкоголем, курение, ожирение, очень частый такой момент, а также острые респираторные заболевания верхних дыхательных путей. Это такая комплексная история, и просто поправив носовую перегородку, не изменив режим труда и жизни, невозможно избавиться от этого, правильно? Действительно, храп такой полиэтиологичный процесс, который диагностически требует внимания многих специалистов. Безусловно, мы начинаем с лор-врача. Лор-врач на своем приеме проводит переднюю риноскопию, то есть мы осматриваем полость носа. Если этого недостаточно, мы проводим эндоскопическое исследование. Зачастую пациенты спрашивают, недостаточно
только лишь посмотреть мне нос носовым зеркалом. Нет, то есть эндоскопия позволяет нам оценить структуры полости носа, а также, что очень важно, я всегда об этом говорю, исключить наличие новообразований. В моей практике был такой случай. Это был маленький ребенок, который попал в стационар для оперативного лечения. И, к большому сожалению, причиной храпа у него оказалась совершенно не гипертрофия аденоида, а новообразование, которое из носоглотки прорастало уже в средостенье. Поэтому это очень-очень важные моменты в диагностике. Кроме этого, обязательно проведение компьютерной томографии около носовых пазух. По КТ мы можем определить, насколько искривлена или не искривлена носовая перегородка, что там происходит у нас в пазухах, есть ли хронический воспалительный процесс. Это очень важно. Далее пациента мы маршрутизируем к доктору, обязательно сомнологу, к доктору-эндокринологу. Если есть лишний вес, эндокринолог, безусловно, корректирует все эти состояния. Обязательно кардиолог, невролог, остеопат. Наверняка многие слышали о таком специалисте-сомнологе, как раз это доктор, который занимается проблемами сна, проводит специальные исследования, кардиореспираторный мониторинг, проводит полисомнографию. То есть за счет этих исследований можно оценить функциональное состояние организма во сне, выявить причину и уже далее разработать план, как помочь пациенту качественно. Ну, то есть не надо родственникам пугаться, когда во время храпа останавливается дыхание, точно человек не погибнет. Не погибнет. Но это полноценная остановка дыхания. Она может быть от нескольких секунд до нескольких минут. Конечно, такое состояние, как правило, близкого человека пугает. В данном случае необходимо аккуратно, осторожно. Как деликатно можно поговорить со своим родственником, чтобы он обратил внимание на свое здоровье, что это не просто дискомфорт и какой-то каприз, да, но и качество жизни, что это тоже влияет и на сердечную деятельность, и на мозговую деятельность, потому что мы знаем, что нехватка кислорода, в том числе, да, остановка дыхания такая даже кратковременная, может провоцировать различные критические ситуации, как гипертонический криз и, соответственно, какой-то инсульт и так далее. Поэтому это, конечно, повод обратиться к специалисту и объяснить своему родственнику, что из любви большой мы хотим, чтобы ты жил долгой, активной жизнью, чтобы качественно высыпался, не был раздражен, и, соответственно, нужно объяснить, что важно сходить вместе. Да, действительно, храп значительно снижает качество жизни пациента. Речь идет не только о физическом здоровье, но и о психологическом. Страдает качество сна не только человека храпящего, но и окружающих его людей. У храпящих людей у них всегда повышенный риск возникновения сердечно-сосудистых заболеваний, гипертонической болезни, ишемической болезни сердца, даже сахарного диабета 2 типа. Это связано с тем, что недостаточно поступает кислород в кровь. Кроме того, есть и психологические проблемы. Они связаны с постоянным недосыпом. Ведь кратковременные вот эти остановки дыхания, апноэ, они приводят к частым пробуждениям. Поэтому человек с утра разбитый, он не выспался, соответственно, страдает работоспособность, страдает вообще пропадает вкус к жизни. Говорят, что даже снижается либидо. Да, и вот есть такой метод самостоятельно попробовать избавиться от храпа, когда партнер подпинывает ночью или делает прищепку на нос, да, клипсы разные использует. Это работающая схема. Возможно ли отучить от этой привычки? Клипсы различные, да, на самом деле это такие устройства, которые позиционируются как альтернативные методы лечения храпа, которые основаны на рефлексотерапии. Но несмотря на их распространенность, несмотря на доступность всеобщую этих устройств, научного подкрепления никакого нет, насколько хорошо они работают. Поэтому, скорее всего, это миф. Угу.
Ну, то есть какие, в принципе, можно использовать домашние подручные средства или нет таких средств, нужно обязательно провести консультацию с врачом и уже простроить план индивидуальный, что дальше делать. Для того, чтобы мы могли какое-то лечение пациенту предложить, необходима качественная диагностика. И уже после того, как мы пообследовались, пациент побывал у различных специалистов, мы выявили причину храпа, далее уже можно выстраивать действительно алгоритм лечения. Что касается лор-заболеваний, что касается лор-специалистов, здесь мы можем консервативно помочь человеку, если это заболевание верхних дыхательных путей в острой фазе, либо обострение хронического заболевания, такое как аденоидит, либо острый синусит. То есть здесь мы полечили, посанировали пазухи, полечили аденоид, и все хорошо, человек уже не храпит, все стало легче и лучше. Но бывают ситуации, как, например, с искривлением носовой перегородки или с удлиненным небным язычком. Здесь необходима действительно хирургическая коррекция. Пациенту предлагается оперативное лечение, увалоплатопластика. Это операция, которая направлена на укорочение небного язычка и коррекцию мягкого неба. Искривление носовой перегородки. Здесь тоже доктор оценивает, это искривление носовой перегородки с затруднением носового дыхания или без. Если все-таки носовое дыхание затруднено и имеются там гребни либо шипы носовой перегородки, кроме как хирургические методы, другого предложить мы ничего не сможем. Но это здорово улучшает качество жизни пациентам. Товарищи, родственники, у которых есть любимые люди, которые страдают храпом, запомните, пожалуйста, это, что храп — это все-таки состояние, а не привычка, которую нужно ликвидировать какими-то подручными домашними способами. Самый лучший повод — это обратиться к специалисту, и самое лучшее решение — это обследоваться и ликвидировать проблему. Поэтому не издевайтесь, пожалуйста, над своими родными, близкими, не переворачивайте их, не спихивайте с кровати, не цепляйте клипсы. Просто из любви возьмите их за руку, объясните, что нужно сходить к грамотному специалисту и решить вопрос. Все верно. Некоторые родители считают, что храп — это смешно, и что делать, если все-таки столкнулись с такой проблемой у детей? На самом деле храп — это совершенно не смешно. Здесь такой смех сквозь слезы, потому что наличие храпа говорит о серьезных заболеваниях. Значит, что касается деток, самая главная и основная причина, почему может храпеть ребенок, это гипертрофия аденоидов, гипертрофия носоглоточной миндалины. Самое важное, что должен сделать родитель, обязательно показать ребенка доктору лору. Я уже сказала о том, что диагностически необходимо проведение эндоскопии. То есть мы смотрим носоглотку и определяем, насколько же аденоидная гипертрофированная ткань закрывает просвет носоглотки, насколько она мешает ребенку. Потому что когда ребенок ложится спать и занимает горизонтальное положение, вот эта гипертрофированная аденоидная ткань, она западает в задний отдел полости носа. Это может провоцировать также остановки дыхания. Если аденоид блокирует больше 2/3 просвета носоглотки, и сон ребенка сопровождается остановками дыхания, это прямое показание для проведения аденотомии. Но все эти моменты решает только доктор. Что бывает, если не лечить храп со взрослыми и с детьми? Ну вот есть храп и есть. Ну, не хотят идти ликвидировать причины. К чему это может привести впоследствии? У детей это может привести к деформации лицевого скелета, это может привести к неврологическим изменениям. Очень такой важный аспект. Ребенок начинает быстро утомляться, плохо учиться из-за недостаточного поступления кислорода к головному мозгу. У взрослых развивается сердечно-сосудистая патология, развивается сахарный диабет. Мозг, он не воспринимает ночью должным образом информацию извне, звуки, ощущения, а концентрируется на внутренних состояниях организма. Соответственно, слуховая система тоже работает немного слабее, поэтому звуки воспринимаются нашим сознанием не так четко, не так ярко. Поэтому человек, который храпит, он думает, что у него все прекрасно.
Приходит к вам девушка и говорит: вот я встречаюсь с парнем, он предложил мне вместе проживать, но вот у нее есть страх, что он храпит по ночам. Есть ли какие-то критерии, которые можно выявить у человека в течение дня, да, какие-то, не знаю, привычки, там еще что-то, отследить в нем, чтобы понять точно, что да, этот человек будет храпеть ночью? Чисто теоретически. Чисто теоретически, если человек быстро утомляется, у него низкая концентрация внимания, он жалуется на плохой некачественный сон, на недосып. Наверное, если он раздражителен, жалуется на повышенное давление, да, если он тучный и не любит спорт, мало двигается, то, скорее всего, есть у него вероятность того, что он будет храпеть. Поэтому что бы я рекомендовала этой девушке? Приучить своего парня к здоровому образу жизни, порекомендовать правильное питание, да, как-то выйти на общую волну. Ну и, соответственно, намекнуть о том, что хорошо бы иногда делать чекапы, и это весело делать вместе. На самом деле часто бывает, что приходят родственники, да, даже ко мне на прием к остеопату, жалуются на то, что там супруг храпит, супруг этого не слышит. Он говорит: ты все придумываешь. Ну и, соответственно, как донести человеку, что нужно все-таки обратить на это внимание. Из большой любви донести какие-то, да, моменты о том, что это чревато каким-то побочным явлением, которые скажутся на здоровье, что будет вероятность развития сердечно-сосудистых заболеваний, раздражительности, снижения концентрации внимания. Но это, как правило, обычно разговоры не приводят ни к чему, да, потому что приучить человека, если он не привык там ходить к врачам, бывает не всегда возможно и даже непросто. В таких случаях я обычно рекомендую просто на диктофон записать эти прекрасные звуки и потом дать человеку послушать. Ну, как вариант, можно, конечно, сделать видеофиксацию. Ну, собственно, когда мы отправляем к сомнологам, да, если человек на то согласился, то там уже без всяких все зафиксировано. Поэтому, в принципе, вы можете в домашних условиях поиграть в сомнолога. Если ваш родственник храпит, упирается, что не было такого, ты все придумываешь, ничего сложного в этом нет. Возьмите самостоятельно, зафиксируйте видео, фото, аудио и представьте своему человеку. Обоснуйте, что вы это делаете из большой любви, что это бывает чревато, что вы хотите, соответственно, прожить долгую, активную жизнь, счастливую, яркую, вкусную, чтобы никто не болел. Поэтому договориться всегда можно, доводы привести можно, а отговорок всегда найдется куча. Кристина Сергеевна, вот смотрите, убедили мы человека, что надо ему пойти обследоваться, но вот сидит и боится, дрожит, что узнает что-то страшное, или там сделают из него что-нибудь такое, что причинит ему боль, куда-нибудь там засунут трубки во все места, в уши, в нос, зеркало большое в рот засунут, еще что-то, потому что придумывает человек себе всякое разное. Как все-таки происходит метод диагностики, чтобы человек не боялся? Расскажите, пожалуйста. Осмотр и диагностика, они проходят достаточно в комфортных условиях, с использованием современных методов исследований. Это передняя риноскопия. Аккуратно доктор осторожно смотрит полость носа небольшим носовым зеркалом. Аккуратно проводится эндоскопическое исследование полости носа и носоглотки специальным прибором, видеоэндоскопом. Очень часто есть доступ к большому экрану, то есть я на своем приеме могу пациента развернуть на кресле и показать, что же происходит у него в носу. Как правило, пациентам это интересно. Все происходит достаточно комфортно, не больно. Если требуется обезболивание, мы всегда применяем его. Ну, то есть не возникает ощущение дискомфорта, как там, например, при гастроскопии или других методах, когда... Не возникает. Угу. Так что не бойтесь, ходите на диагностику, на обследование и будете знать, как справиться с этой ситуацией. Существует такой миф, Кристина Сергеевна, о том, что многие вокалисты, преподаватели по вокалу обещают избавить людей от храпа, если они будут регулярно заниматься вокалом, натренируются их мышцы гортани, и они избавятся от храпа.
Миф это или реальность? Это миф. К сожалению, с возрастом действительно мышцы мягкого неба становятся слабее. И, к большому сожалению, скорректировать это можно только оперативным хирургическим путем. Как же людям заниматься профилактикой, чтобы храпа не было? Основная профилактика — это коррекция образа жизни. Это здоровый образ жизни. Отказ от курения, отказ от злоупотребления алкоголем, коррекция собственного веса. Если не справляются самостоятельно, необходимо обратиться к специалисту, например, к эндокринологу, поисследовать свой гликемический профиль, то есть заняться вплотную этими вопросами. Кроме того, посетить врача-кардиолога, оценить свою сердечно-сосудистую систему и в зависимости уже от различных показателей подобрать методы профилактики, диагностики данного состояния. Некоторые считают, что храп можно вылечить дома самостоятельно, либо консервативными методами. Зачастую это так или все-таки нет? Консервативные методы действительно имеют место быть. Это санация хронических очагов инфекции и дополнительно вылечивание острых процессов, например, острый синусит, либо обострение аденоидита. Но все это происходит под контролем врача-оториноларинголога. Самостоятельно самолечением заниматься не нужно. Вероника Александровна, очень часто врачи-неврологи, остеопаты направляют пациентов к лор-врачам. Как вы можете это обосновать? Есть ли действительно остеопатические причины возникновения храпа? При осмотре, когда мы делаем визуальный осмотр, да, делаем разные тесты, осматриваем с молоточком, пальпируем, выслушиваем, есть такое понятие, как краниосакральный ритм, да, мы выявляем, что есть у человека проблематика, например, с костями черепа, да. Возможно, была какая-то травма у человека, черепно-мозговая или травма шейного отдела. Часто бывает подвывих, например, атланта, первого шейного позвонка, который иногда бывает с самого рождения, но человек об этом не знает. И, соответственно, это видоизменяет саму структуру костей черепа. Иногда это влияет в том числе на прикус, ну и, соответственно, в то, как происходят процессы в ротоглотке, в том числе на нервную регуляцию мышц самой гортани. Потому что по анатомии мы знаем, что если есть проблемы в шейном отделе, да, в частности, то нервные корешки, которые выходят оттуда, они как электропровода регулируют работу, соответственно, шеи, плеч, рук и идут внутрь, в том числе, соответственно, если есть там проблематика хроническая, да, либо там остро возникшая протрузия, либо грыжа, она может давать различную симптоматику. И часто бывает, к неврологу приходят с ощущением кома в горле. Начинаем спрашивать человека. Ну вот я проснулся, мне некомфортно как-то во рту, не могу там что-то расходиться, глотаю не пойму как. Конечно, мы выявляем разные истории, дифференцируем. Но зачастую, если там мы пригласим родственника, выявляется, что просто человек спал некорректно, да, как-то некомфортно, храпел. И, конечно же, его мышцы ротоглотки, они перегрузились, и утром, как будто бы он всю ночь, там, не знаю, что делал, да, звучал, так громко храпел, что у него ощущение кома в горле. Вот такие бывают веселые истории. На самом деле, казалось бы, смешно, но кто, как не вы, знаете, что это вообще не смешно. Поэтому по всем стандартам мы делаем диагностику, исключаем всю неврологическую патологию, да, смотрим, есть ли какая-то проблематика по нашей части, по неврологии, по остеопатии, пробуем корректировать самостоятельно, да, сеансами. Если эти методы неэффективны и человек продолжает жаловаться или родственники рассказывают истории о том, как содрогаются стены каждую ночь, да, от храпа, то, конечно же, мы направляем к вам, как к ведущим специалистам, чтобы исключить какие-то процессы и помочь человеку, а самое главное, родственникам, чтобы они комфортно спали тоже ночью и отдыхали.
Кристина Сергеевна, давайте резюмируем про храп. Если все-таки у человека есть такая проблематика, какие ему дадим рекомендации, ну и также его родственникам? В заключение хочу сказать, что храп является очень серьезной патологией, которая снижает качество жизни, повышает риск развития различных серьезных заболеваний и негативно влияет на различные сферы жизни человека. Поэтому необходимо при первых симптомах возникновения храпа обращаться обязательно за медицинской помощью, обращаться к специалистам различных специальностей, чтобы выявить причину и как можно скорее начать лечить этот недуг, для того, чтобы минимизировать негативные последствия. Поэтому не храпите, не бойтесь обследоваться, берегите себя и своих близких. Помните, что здоровье — это ключевая сфера жизни, которая также влияет на другие — финансы, отношения, самореализация, потому что организм и жизнь человека — это целая система. Берегите себя, родных и близких.